Это внезапно у меня возникла, вот прогулка была. Серая лошадь стоит над фонтанкой. Это башенная изнанка. В сумерках кран я принял за коня. Он подавляет людей, не меня. Конь тут не скачет, он в позе завис. Старо-Калинкин мост падает вниз. Осень приходит, сужается тень. Прыгает в реку громадная тень. Где же ты, Божья рабыня Галина? Ты же у Репина держишь картины. Ну, отзовись, и помчимся мы вновь. Сильная женщина, юный скрипач. Я наиграю тебе о полотнах, что охраняешь, закрывши ворота. Может, проедемся мы по Садовой и троекратно задружимся снова. Эта женщина...